Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel MGF Mbembe. Mantan juara kelas UFC Islam Makhachev mengatakan Ilia Topuria sengaja menghindari Arman karena ia tahu Arman ujian terberat baginya sebagai juara saat ini. Я хотел задать вопрос Исламу. Считаешь ли ты Армана самым серьезным соперником для Ильи? И не кажется ли тебе, что Топурия избегает его? Ну, что избегает, не секрет. Я уже видел там баталии в интернете, где он говорит, я лучше завершу карьеру, чем буду с ним драться. И я думаю на данный момент, что Арман набрал хорошие обороты, и это самый серьезный экзамен для чемпиона. Kemudian, Islam juga menjawab pertanyaan tentang kembali ke divisi kelas ringan dan saat itu gelar juara sudah diambil ahli oleh Arman. Ислам, допускаешь ли ты, что к твоему возвращению в легкий вес титул перепадет, получается, Арману, и вы проведете второй бой? Я думаю, может такое произойти, но мне будет тяжело на такой бой согласиться. Уже у меня нет интереса к этому бою. Я сейчас набираю вес, и чтобы опять в 70 спускаться, для того, чтобы подраться с человеком, которого я уже побеждал, мало мотивации. Islam tidak terlalu memikirkan hal-hal seperti itu karena ia lebih fokus pada laga berikutnya. Ini adalah laga tersulit baginya dan mempunyai risiko yang besar. Tapi ia dengan tegas mengatakan ia akan berada dalam kondisi terbaik di bulan November nanti. Я думаю, самый интересный вопрос к Исламу. Топурия несколько раз называл твое имя. Вот что бы ты ответил, и увидим ли мы этот бой? Ну, мы отвечать привыкли внутри в клетке. Здесь просто говорить, поднимать шум вокруг этого не хочется, потому что и так много шума. У меня впереди довольно такой тяжелый бой. После боя уже посмотрим. Разговоры идут, у людей есть интерес. Я думаю, если будет хорошее предложение, то увидим и такой бой. Хабиб анонсировал твой бой против Мадалены за титул в полусреднем весе. И расскажи, как проходит твоя подготовка и видишь ли ты опасность в нем? Подготовка проходит хорошо, только начали. Как раз только говорил, что на сборах были 3 недели, приехали. Опасность, конечно, если человек чемпион на какой-то вес, особенно у нас в организации, там таких проходных не бывает. Так что подхожу с максимальной ответственностью к этому бою и думаю, буду к середине ноября в хорошей форме. Masih ingat perseteruan Khamzat dengan tim Habib? Saat itu perseteruan panas antara Khamzat dan Abu Bakar Nurmagomedov di belakang panggung UFC 280 di Arena Etihad Uni Emirat Arab. Saat Islam menikmati momen kemenangan di oktagon setelah mengunci Charles Oliveira dan menjadi juara kelas ringan tak terbantahkan. I have to say, I always ask God, but He gave me always more than what I ask. Alhamdulillah. Abu Dhabi, thank you. I pray. Habib langsung turun tangan, kemudian mempertemukan untuk mengakhiri perselisihan tersebut. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. То, что вчера было, да, вот инцидент в Абу-Даби, когда Ислам только выиграл пояс, это вообще никак нас не красит. Ни нас, как команду, ни Абу Бакра, ни Хамзата, ни Ислама, ни одного человека. И на самом деле уже наелись от этого. Мы уже собрались с братьями, пообщались, извинились перед друг другом, обнялись. И, иншаллах, надеюсь, что в дальнейшем мы будем собираться только в хороших поводах. Это сегодня Ислам выиграл, да, пояс, иншаллах. Следующий очень близок Хамзат, да, чтобы мы все собрались вот так же, когда Хамзат выиграет пояс, не для маслихата, не для вот этих разговоров. Чтобы мы собрались обмыть нашего чемпиона, еще один, который станет, иншаллах. Пусть Allah всем поможет. Надеюсь, что вот этот этот момент, который получился, что он больше никогда, иншаллах, не повторится. Салам алейкум. Нехорошие вещи не говори.
Dan apa yang terjadi saat ini, semua doa dan dukungan dari tim Habib untuk Khamzat menjadi kenyataan. Khamzat sekarang telah menjadi juara dunia tak terbantahkan.